Поэт, композитор, музыкант, продюсер, певец Александр Шевченко. Здравствуйте, Александр. Будет все, как ты захочешь. Будет мир у ног твоих. Все светло, свежо и ново. Здравствуй, город Одинцово. Подумать о тебе, закрыть глаза и все понимать. Можете представить себе? То есть это вот так вот те закрыли весь мир и говорят: сынок, ты будешь заниматься музыкой. Ей одной твой ветер мой. Ночью, когда города засыпают и просто все, все затихает, ты остаешься один на один с инструментом. Я тебя не буду искать, любовь тебя найдет сама. Я тебя не буду писать, ты от меня не жди письма.